Дорогие мои юные и молодые друзья, сегодня хочу поздравить нас с праздником и, конечно, пожелать нам гармонии во всех наших идеях и делах, ведь именно она позволяет держать достойный удар поражений и, конечно же, побед. Здоровья сибирского крепкого, бесконечной бодрости духа, ну и, конечно же, любви. Желаю нам всем не останавливаться на достигнутом и главное помнить, что дальше будет только больше, что все проекты будут реализованы, а рядом будут всегда верные друзья и близкие люди. И главное, мы должны помнить, что труд действительно крут!